И вот он, наконец, приехал в Докучаевский. Ричард Спинкс, главный менеджер «Ленком Интернешнл». В 2005 году, оставив свой рыбоперерабатывающий бизнес в Польше, он начал вместе с двумя партнерами аграрный бизнес в Западной Украине с аренды 500 гектаров земли. Прежде он никогда не пытался заниматься сельским хозяйством, тем более в чужой стране. Сегодня Ланком – крупнейшее в Украине аграрное предприятие с иностранными инвестициями. Год назад жители хозяйства Докучаевский отдали Ланкому в аренду свои паи. И теперь в Докучаевском не только английский флаг у дороги, когда его не воруют для сувениров, но и акции хозяйства на лондонской бирже. Здесь мы начинали с очень хороших позиций, а на Западной Украине всякий раз со скрипом. В этом хозяйстве дела идут хорошо, потому что здесь Исаак Абрамович и его команда. Эта команда сохранила хозяйство в хорошем состоянии. They kept the farm in good condition. Это самая оригинальная пара бизнес-партнеров, которую я видела в своей жизни. Ричард Спинс, английско-украинский земельный олигарх, и Исаак Абрамович Гайстер, который построил совхоз Докучаевский с первого колышка и руководит им уже 45 лет. Ну, вроде поля красивые. Красивые. Да и сами мы еще ничего. Поэтому вы не поменяли здесь ни директора, ни название хозяйства. Не было никакого смысла в этих переменах, потому что был фундамент. Нужно было только достраивать, восстанавливать это хозяйство. Вообще это очень редко в Украине. У нас более сотни тысяч гектаров земли и 14 хозяйств в Украине. А это мое любимое хозяйство. And this is, in fact, my favorite farm. Почему любимая? Вовсе не потому, что Ричард приезжает в Крым на пляж. Здесь слишком жарко для меня. Любимая потому, что оно управляется без особых проблем. Все происходит в свои сроки. Здесь хороший менеджмент, люди, все хорошо организовано. А дальше я попросила Ричарда сравнить менталитет нашего украинско-крымского фермера с положением и привычками английского коллеги. The people here... Люди здесь в Украине снова становятся фермерами, начиная с очень низких позиций. Однажды я летел на своем самолете очень низко над землей. Он у меня не новый и маленький, но зато может низко летать. Вид полей в Украине изменился. Причем везде. Для нас это понятный сигнал. И мой главный агроном из Ирландии сказал мне в самолете, однажды случится так, что им не нужны будут английские фермеры, потому что Украина начинает быть уверенной в собственных силах. Because Ukraine can feed everybody. Тогда поторопитесь. <laughs> У Ричарда и владельцев акций Ленкома вполне амбициозная цель. В 2011 году они планируют арендовать в Украине 350 тысяч гектаров земли и стать самым крупным в Европе производителем семян рапса. Пока все идет по плану, укладываясь во временные сроки. Here, Для меня лично жизнь в Украине – это вызов, волнующий эксперимент. И здесь, к тому же, гораздо больше возможностей, и в Крыму в том числе. В Англии нужно быть очень осторожными. Огромное количество продукции, которую ты производишь, тут же вытесняется с рынка теми фермами, которые производят лучше и дешевле. Продемонстрировав местному аграрному бомонду новую сельхозтехнику, которую Линком поставил в Докучаевске, Ричард Спинкс и его команда отправились на поле, где работала принципиально новая поливочная машина. Эта система орошения нигде в Украине не используется. Да и Линком использует ее впервые, поскольку во всех остальных хозяйствах искусственное орошение полей не применяется. Климат гораздо более благоприятный на Западной Украине. Эта машина позволяет поддерживать влажность почвы культур выращиваемой культуры в заданном режиме такой какой необходим по технологии и по которая требует растения Она как циркуль ходит по кругу да, описывает круги да, да, да. И есть щит управления электронный там на компьютерная система задается программа машине с какой скоростью идти сколько миллиметров влаги давать в почву в отличие от фрегата, у нее, она знает все эти детали. Да, ей задается программа, и она ее выполняет. This machine ну, во-первых, коэффициент 90 эффективности 90 этой машины 90-95%. Okay. Если сравнивать ее с другими машинами, например, фрегатами, у них 60% эффективности в использовании воды. Мы в этой машине используем гораздо меньше воды. Благодаря компьютеру, благодаря дизайну, благодаря способу, которым эта машина передвигается. Вот тот фрегат использует воду для движения. А когда он движется, он постоянно теряет воду. Посмотрите, здесь вы нигде не увидите струй утечки воды. Вода только там, где она должна быть. А если посмотрите на фрегат, то увидите, что у него под очень большие. А вода это, как известно, дефицитный ресурс. И не только в Крыму, но и по всему миру. Этот поливочный агрегат – отличный пример энергосберегающих технологий в сельском хозяйстве. Когда эта машина осуществляет вращение, она не использует дизельное топливо. К тому же мы не используем и дополнительные приспособления, например, распылитель для внесения удобрений. Все идет через эти трубочки, через воду. На территории Западной Украины мы используем 350 машин ежедневно. Это примерно 600 литров солярки на каждую. Понятно, что это пыльное дело. А здесь только маленький генератор. Он делает за эту машину всю работу. Это гораздо чище, дешевле для окружающей среды, гораздо более эффективно, потому что химические удобрения попадают именно в то место, где они должны оказаться. И поэтому мы их используем гораздо в гораздо меньшем количестве. Все удобрения, защита растений от насекомых, болезней, несение гербицидов, контроль за семенами, все происходит через вот эти отверстия. Супра. Итак, прелесть этой машины в том, что между севом и сбором урожая на это поле можно не выгонять трактора для дополнительных аграрных операций. Поливочная машина все делает сама. Машина поливала ячменное и соевое поле одновременно, особенно обрадовался Ричард всходом сои. Обычная сортовая соя. Вот в данном случае мы посеяли э элиту. Это семян э, сорт аполлон. Это экспериментальное поле. Но здесь растут совершенно обыкновенная соя, не генно модифицированная. Потому что наши покупатели не принимают таких продуктов. Это просто запрещено. А вообще, это проблема в Украине. От украинской продукции стали отказываться потребители и даже целые страны. Последнее событие это когда Египет отказался от корабля с украинской сельхозпродукцией. По этой же самой причине. Мы не должны давать нашим покупателям повода для сомнений. because it... Например, я вижу своим рынком Японию, но она отказывается от генномодифицированной продукции. Вот почему вы приглашали сюда группу японского телевидения. Да, они провели около месяца в Украине, чтобы убедиться, что мы выращиваем не генномодифицированную продукцию. Это было очень важно для нас. Во-первых, потому что мы публичная компания. Мы очень прозрачно делаем бизнес. Поэтому все понимают и доверяют нам. Мы действительно выращиваем не генномодифицированную продукцию. А если они покупают консолидированный товар, то есть большую партию, составленную из продукции многих производителей, а не только одной компании, то ведь очень трудно убедиться, что там намешано. Потому что одному человеку ничего не стоит растворить своих несколько тонн генномодифицированной продукции в огромной куче, и тогда будет ею замарано все. А мы продаем только то, что выращиваем. Мы никогда наш урожай ни с чем не смешиваем. И если нам платят деньги, то знают, что платят за качество. Эта машина будет так сказать, создавать условия для культуры, которая э, любит влагу и в то же время высокие температуры. Мы будем учиться управлять этой машиной и учиться выращивать на ней сою. У Ричарда Спинкса нет особых иллюзий по поводу использования органического земледелия в Украине. В Англии люди платят на 100% больше за, например, картошку, выращенную на основе органики, без удобрений, потому что всхожесть таких культур все же гораздо меньше. Наши люди не готовы к такому, не готовы. Здесь просто нет рынка для продукции биоорганического земледелия. Затрат много идет сейчас на восстановление, на то, чтобы фрегаты восстановить, на то, чтобы порошение, на то, чтобы поля в порядок провести. То есть в течение двух года, конечно, не окупится. Мы только, они нам только на одно удобрение э, осень и весну почти 700 тысяч денег выделили. Да плюс горючая техника и так далее. Поэтому, ну, для того, чтобы немножко бы... Мы сами стараемся, чтобы не быть нахлебниками и хотим, так сказать, показать, что мы тоже что-то производим, что-то, что покупалось, но думаем, что для того, чтобы все, все то, что они сейчас кладут, чтобы она укупилась надо 4-5 лет, так сказать, их помощи и совместной работы. Примерно такой же срок возврата вложенных в Докучаевский денег называет и Ричард Спинкс. Я здесь редкий гость, потому что моя задача – помочь моим менеджерам в их работе, в решении их проблем. А в Крыму у меня нет проблем, в других местах их гораздо больше. И это одна из причин, почему я люблю это хозяйство. Люди здесь добросовестно и упорно работают. Здесь хороший менеджмент, все успешно. И благодаря этой успешности я здесь редко бываю. Но, ну, во всяком случае, не так часто, как бы мне хотелось. Деньги, как говорят у нас, идут к деньгам. В Докучаевском случился инвестор, которого за щедрость к нуждам соскульбыта называют Ричардом Львиное Сердце, полагая, что сердце у льва все же доброе и большое. А тут и Верховная Рада Крыма. Деньги Гришинскому сельскому совету дала на ремонт детского сада, что даже Ричарда привело в изумление. В этом году из бюджета Украины на социальное и экономическое развитие Крыма не выделено ни одной копейки денег. Если позапрошлом году было выделено 250 миллионов, то в прошлом году только 50 миллионов, а в этом году ни копейки. И вот эти в бюджете Крыма мы заложили 35 миллионов гривен на решение вопроса социально-экономического развития автономии. То есть ремонт, госкапы и так далее из бюджета Крыма. И вот эта сумма или вот этот детский сад, эти деньги уже выделены, уже с 15 числа уже прошел тендер, и с 15 июня бригада приступает к работе по ремонту крыши. И в течение 45 дней, согласно договору, должна быть крыша закончена. Выделены, выделены деньги порядка, по-моему, около 400 тысяч гривен, только, то есть где-то около половины. И с 15 числа уже бригада начинает работу. В общем-то, на ремонт только с крымского бюджета. Может быть, на, на внутреннюю отделку частично и на мебель они нас проспонсируют. В прошлом году мы инвестировали 560 тысяч долларов в такие программы, как детские сады Ясли, образовательные центры, начальные школы. Мы начали это делать по той причине, что мы создаем рабочие места, и люди не должны беспокоиться за то, где они оставят своих детей, когда идут на работу. Для нас совершенно естественно помочь всей деревне в водоснабжении, чтобы у всех были такие возможности, потому что из этой деревни мы набираем себе штат лучших из жителей. Еще одна программа – это забота о здоровье. Мы снабжаем деревни, где работаем, с современными машинами скорой помощи. Как правило, мы работаем с районными администрациями в этом вопросе. Причем эти скорые оснащены по европейским стандартам. Вы же знаете, что большинство ваших сельских амбулаторий и машин скорой помощи скудно оснащены. Они то там берут таблетки, то там что-то достают. А что, такая скорая уже здесь? Нет, это в планах. Но в двух районах Западной Украины мы уже поставили такие машины скорой помощи. Точнее, чтобы не расходиться с вашим налоговым законодательством, мы сдали их в аренду за одну гривню в год.